Итак, печка у нас есть. Вот такая. С дверцей со стеклом. Стекло все черное. Начал шаровать. Но вот тут уже стекло очищилось. Мою. Смочил губку. Всунул в печку. По углям поводил. И шарую. Поставлю пока на паузу, то неудобно шаровать, потом включу, посмотрим, что получилось. Ну вот, теперь у нас такая вот дверька стала. Шаровал я минут 10 ее. В общем, отмылась. То есть зола у нас выступает в качестве какого-то абразива, скажем, как типа песка, который просто частицами сдирает нагар. Ну, как бы вроде стекло не царапает, в отличие от песка. Осталось просто промыть чистой водичкой. И все. Прозрачная. Метод работает.